Друзья, в сети магазинов «Быттехника» по адресу Семафорная 261В проходит акция на холодильники Hotpoint Ariston и Indesit. Например, холодильник Hotpoint Ariston высотой 2 метра с функцией No Frost, который не требует разморозки. По старой цене 40 990 рублей, новая цена 34 990. Помимо всего прочего, вы получаете бонусы на карту 2000 рублей. Давайте посмотрим, что там внутри. Присутствует дополнительная полочка для бутылок, а также зона свежести. Зона 3 в 1 позволяет охлаждать горячие продукты на 30% быстрее, безопасно размораживать их, а также хранить мясо и рыбу при оптимальной температуре 0 градусов. Также в акции участвуют и другие холодильники Hotpoint Ariston. Из холодильников Indesit я предлагаю вашему вниманию эту модель высотой 2 метра, также с функцией No Frost, не требует разморозки, по сниженной цене всего 28 990 рублей.